Уважаемые клиенты, приветствую вас на канале Vertrac Parts. Меня зовут Сергей. В данном видео я покажу вам заднюю пневмоподушку подвески кабины Scania. Оригинальный номер 249 31 68. Деталь в хорошем техническом состоянии, снята с рабочего автомобиля, привезенного из Европы. Мы принимаем удобную форму оплаты по наличному и безналичному расчету, с НДС и без НДС. Данный товар находится в городе Нижнем Новгороде. Также наши склады присутствуют в городах Москва, Екатеринбург, Новосибирск, Ростов-на-Дону и Хабаровск. Как приобрести данный товар, все ссылки и контакты вы найдете в описании. До скорой встречи, всего доброго, до свидания.